прямая. Включи зажигание. Так, вот у нас питание появилось. Давай. Хорош. То есть получается у нас не идет сигнал на форсунке. Как он? Ну нету ни хера. То есть тут у нас давление есть, а на рампе ничего нету. Значит, сейчас попробуем для того, чтобы завести. Обойдем мы регулятор. Гаси.